«Дом без насилия». Акция под такой назвой прошла у Пинску. Инициаторами выступили сопрацовники милиции, представители Белорусского республиканского союза молоди. Затем, как притягивалась громадская увага до этой проблемы, сочила и наша сдымочная группа. Супростоять насилию у семьи у любых его проявок на профилактичном уровне эту задачу выполняет милиция при дапамозе громадских объединений и служб. Белорусский союз молоди не выключением. Не на каникулы, и пинские школьницы сгодились поднимать акцию и разом с сотрудниками отдела внутренних справ наведали один из буйных магазинов города. в нашем акция не Змястовные листовки с официальной статистикой и уже можно спазоваться, что некоторые не только прочитают, а и задумаются над этой проблемой. Акция, конечно, нужна, потому что некоторые люди ну, начнут задумываться, то, что насилие – это не способ выяснять отношения в семье. Я думаю, что это очень хорошая акция и да, повлияет. Я думаю, в какой-то степени, в общем-то, повлияет, безусловно, эта акция. Я думаю, что. Хорошие. Не глядя на снижение по Брестской области огульной колькости забойств, амаль на 30% за первое угодье, у поравнаний с аналогичным периодом года минулого, колькость фактов причинения тяжких телесных пошкоджений застается на былом узровне. Каля 32% таких фактов здесь не на жихарами Брестчины у них свярозым стане. Ахвярами семейных спречек становятся жаншины и дети. Цель данных мероприятий – это привлечь, в первую очередь, внимание наших граждан к проблеме семейного насилия, пьянство. Порой именно посиделки дома э, превращаются в поножовщину и приводят к тяжким последствиям. Не заставаться у боку от проблемы семейного насилия. Со зворотом до широкой громадскости звертается милиция. И нагадывая, что за неумысленное причинение телесных пошкодженев, розной ступени тяжкости, у Беларуси продугледжено покарание. От штрафу и выправляльных работ до позбавления воли термином до 8 годов.